запустил гайморит. И в правом кармане носил он электромагнит. Нас всех наебали, мы жертвы обмана. Все умерли вовсе не так. У нас до сих пор выступает Нирвана, и каждый концерт их аншлаг. Эми Уайнхаус покусал Микки Маус и сильно страдала на доносов и кляус. Моррисон Джим любил штанги жим, но злыми качками из зала был вечно гоним. Нас всех наебали, мы жертвы обмана. Все умерли вовсе не так. У нас до сих пор выступает Нирвана, и каждый концерт у них полный аншлаг. А Боба Марли сбил Дэвидсон Харли, и не было в городе ни резонанса, ни травли. Меркьюри Фредди испугали медведи. Об этом поведал продюсер их в частной беседе. Джимми Хендрикс удалили аппендикс, и он не успел поменять в своем стартере бендикс. Тупак же Шакур заразился от кур, точнее гриппом при пересчете грязных купюр. Лишь Корнелюк, лихой пиздюк, живее всех живых, не покладая пухлых рук, танцует на могилах их.